Приветствуем вас на канале агентства недвижимости «Квартира Юг». В городе Анапа на улице Крестьянская, 27, на 11 этаже 13-этажного монолитно-кирпичного дома в ЖК «Лазурный» продается двухкомнатная квартира общей площадью 57,7 квадратных метров. В квартире все коммуникации: индивидуальное газовое отопление, электро, плита. Жилая площадь 31 квадратный метр. Площадь кухни 10 квадратных метров. Цена квартиры будет указана в первом закрепленном комментарии. Если видео вам понравилось или оказалось полезным, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Всем пока!